будет уже на порядок выше во многих случаях. Поэтому я хотел бы, чтобы вы все-таки активнее подключались и к расследованиям, просто как журналисты. Я недавно был на школе мессего журналиста, проводимого институтом общественной организации Институт медиа информации. Информации. И э, вот, э, там были представители и одесских СМИ, несколько человек, но э, вот ключевым было то, что из 20 обучающихся только 4 человека были профессиональными журналистами. То есть говорит о том, что вот, возможности, которые сейчас есть, они позволяют и общественному сектору включаться в процессы э, этих расследований. Потому что это тысячи тендеров, которые невозможно следить э, э, органам государственной власти, представителям. То есть, Здесь нужна поддержка именно общественности и расследователей, журналистов, которые могут в этом участвовать. Значит, по второму кейсу, который у нас прошел вместе с Натальей вот в, этой, в этом проекте, это была тема дорог Одесской области. Она не была связана, на первый взгляд, с городскими проблемами на которых информационный офис в основном был сконцентрирован до этого. Но мы обнаружили о том, что две организации имеют родственные составляющие, то есть общих хозяев, Несмотря на изменения да, вот, открытости э, тендерной документации на сегодняшний день, э, мы увидели, что нагло идет фальсификация проведения тендеров. При том, что на этот момент уже был впервые создан общественный совет при службе автомобильных дорог Украины, где общественники, которых мы с вами э, знаем, якобы должны были мониторить этот процесс. Оказалось, что мониторинга никакого реально не было. Просто люди присутствуют на этих тендерах и никак не участвуют в процессе выявления нарушений. Проведя расследование, мы увидели нарушение на 58 миллионов гривен. Соответственно, это деньги, которые будут переплачены за те работы, которые планируется выполнить в течение там, года, полутора лет на вот этих первых тендерах. Были выявлены фирмы, которые имеют Судебные тяжбы, открытые судебные производства, там одна из фирм порядка 16 судебных производств. То есть в любой нормальной стране такая фирма не была допущена вообще клиентов. Параллельно мы сотрудничали с антимонопольным комитетом и эти нарушения, чтобы мы не оставались в поле просто публикации, да, участия в каком-то антикоррупционном проекте, были приняты меры и переписки через антимонопольный комитет со службой автомобильных дорог. И э, было очень приятно, что многие из этих нарушений, которые были опубликованы, были устранены. Часть участников э, э, отстранена была от участия в этом конкурсе. Э, вот. Но э, в связи с тем, что денег, самих э, живых денег не было э, на этом этапе еще э, для э, проведения тендеров, часть тендеров была отложена. И мы решили промониторить уже после публикации об этих 58 миллионах несколько тендеров. Оказалось, что происходит то же самое, что и было. Участвуют те же участники, которых мы знали до этого. И, соответственно, участие в... В этих тендерах связано с э, какими-то договоренностями. Так, в одном из тендеров, который <coughs> состоял из 38 лотов, э, был э, где-то в, в, в апреле месяце. Это тендер по уже дороге, э, дороге до -Рени. Мы увидели э, двух знакомых нам на участников, э, которые связаны с, с, с группой компаний Рост, так называемых, это были фирмы «Тирос», «Автострой». И удивительным образом, на первый взгляд, победила компания государственная ОблАвтодор в нескольких лотах. В итоге компания отказывается от своего выигрыша в пользу компании «Автострой», которую связывают вот с группой, группой «Рос». Мы написали заявление скаргу в ДФИ, и сейчас идет расследование по этой теме. Поэтому задача не только опубликовать, довести до так сказать, читателей массового какого-то внимания, привлечь массового внимания, но и двигать дальше вот сам процесс, чтобы было сложно это делать есть вещи, на которые, скажем, мы не можем повлиять, но выявление самих схем, самих коррупционных вот этих составляющих, оно позволяет дальше более активно включаться в процесс изменения процедур. Вот мы расследовали антикоррупционным офисом тендеры на закупки реактивного топлива Почему? Потому что оказалось, что одними из покупателей являлись одесские э, фирмы, воинские части из Одесской области для реактивного военного топлива. Э, поэтому заинтересовались этим тендером. Э, и оказалось, что фирмы, которые участвуют в этом тендере, они связаны с э, э, известным Юрием Иванющенко, э, имеют шлейф большой предыдущий, и мы увидели новую схему, когда имея уже новую платформу Прозора, а это был тендер Прозора, фактически были потеряны для государства порядка 45 миллионов. Я хочу сказать, что вот я когда была на лекциях Прозора, то они говорят, что мы знаем, что сейчас есть организации, вот их на них, да, придумывать как обойти систему Прозора. И они говорят, мы это отслеживаем. То есть это не говорит о том, что вот, ну, прозора там провалилась уже. Естественно, будут придумываться схемы, как ее пойти. И прозора тоже думает о том, как блокировать такие. То есть она, в первую очередь, реагирует, если пишешь прозор и указываешь на конкретный тендер, где там была схема. Они тогда закрывают этот вот пробел, то есть думают, думают как это закрыть. Вот, и все время всякие подозрительные тендеры. Да, есть вот такая вот Схема, что, например, победитель дает низкую цену, а потом снимается с говорит, что не в состоянии выполнить договор. Получается следующий, например, кто следовал за этим ну, чуть высоко, ну не выше а там цена может быть, может быть выше два-три раза, да? И получается, что договор опять попадает в коррупционер. Ну, это все нужно устранять уже гораздо больше способов выявлять эти вот такие mm -hmm. вот э, нечестные тендеры. Основанием для обычного является нарушение антимонопольного законодательства, в первую очередь. То есть, если там виден какой-то пункт, ограничивающий конкуренцию, да, то есть это первоочередное уже способ отменить этот тендер. Вот мы проводили расследование, было опубликовано э, э, на сайте Некоррупции, э, фортуна не подвела. Когда в Белгород-Днестровске на вроде бы незначительную сумму решили отремонтировать три улицы, там улица Греческая, еще какая-то, значит, на 199 тысяч, то есть сумма специально была взята меньше, чем 200 тысяч. Значит, одно предприятие является первым, второе дочерним. То есть то конкурс разыгрывался между дочерним предприятием и местным, а условием тендера было то, что э, предприятия, участвующие в центре, должны иметь свой асфальт, асфальтовый завод на расстоянии не более 75 километров от Белгородинского. То есть заведомо введены были вот асфальты. И плюс еще вот это вот сговор. То есть, если, например, повязаны особые. и даже иногда нельзя доказать, что они повязаны, но сговор можно доказать, например, иногда там, вот, там не очень четко законодательство по поводу повязанным особам именно в тендерном законодательстве. законы о тендерных они там отличаются немножко в но сговор обычно виден. То есть, вот, так, в таких И да. вот если деятельность журналистов, которые будут заниматься расследованием, будет активной, то я хочу еще раз подчеркнуть, что она не остается незамеченной. То есть наше расследование, которое было в числе наших первых антикультурных офисов по кожаным диспансеру, оно на сегодняшний день тема не закрыта. То есть вот эти действия побудили к тому, что была проведена ревизия всего госздрава. То есть вы этого не знаете, это нигде не опубликовано, но была проведена проверка. Мало того, было возбуждено уголовное дело 25 сентября, заявление мы подали 9 сентября 2015 -го года. Его хитника закрыли. После этого мы подали в суд на областную прокуратуру, которую возглавлял тогда Давид Сапарелин вы, суд, было возбуждено уголовное дело. Тут же назначили ревизию хозяйственной деятельности Горздрава, всего, не только и диспансера. Проверка закончилась, это ориентировочно в середине марта, по-моему, 17 марта. То есть три месяца длилась проверка. Материалы, которые имеет сейчас ГПИ, они составляют до 300 страниц. То есть поводом, да, послужили действия не только наши, а это было и участие промышленной организации Слезоми, депутатов некоторых горсоветов, там даже Александра Остапенко. И процесс пошел дальше. Вот найдя, скажем, такой, такой документ, акт ревизии, вы найдете там большинство одесских учреждений медицинских вы узнаете очень много нового, что может послужить темой десятков различных исследований, которые не может провести организация общественных, то есть из трех, пяти, там, максимум семи человек. Поэтому я хотел бы, чтобы люди, которые проявляют какую-то гражданскую активность, подключались к этому, тем более, что есть материалы, позволяющие сделать в более простом варианте и возможно тратить на это 2-3 часа в максимум. Да, я хочу сказать, что вот в разных регионах уже когда-то начинаются следы тендеры или другие ну, конфликты интересов. Схемы повторяются. То есть если вы считаете там одно расследование, спокойно можете его тут же проверять у себя в регионе. То же самое. То есть схемы повторяются, чуть-чуть они меняются, но в принципе уже тоже подсказки. И в конце, вот последнее, что я хотела сказать, это то, что вот в Одессе очень много там телеканалов, у СМИ, у вас там свои собственники, у ваших собственников свои интересы, и всегда вы можете публиковать свои расследования, потому что они нарушают их бизнес интересы. Собственно, для вас мы и сделаны, да, то есть вот такие проекты, которые будут вне каких-то политических и бизнес интересов владельцев, чтобы вас, вы могли быть услышаны и чтобы вас поддержать в вашей гражданской деятельности. То есть, Западные партнеры дают на это деньги, и это реально, абсолютно, то есть уж люди получают хорошие гонорары, поэтому даже такая мотивация вот тоже для вас. Вот момент, да. мы говорим первую о том, что борьба с коррупцией это не самоцель, потому что мы зачастую видим, да, звучит борьба с коррупцией. Какая цель этой борьбы, да? то есть просто исполнение законов, нет, мы живем в этом городе, в этой области, да, в этой стране, мы хотим изменить качество жизни. Качество дорог – это тоже качество жизни. Э -э ведь эта дорога не должна была разрушиться там, через три года, которые сделали, да, сегодня. Соответственно, на тех откатах, на тех злоупотреблениях, которые есть, э фактически мы получаем некачественные дороги. Э -э придумана система изменения вот этих ценностей до нас, э -э в Польше. То есть там были э -э такие же советские, савдеповские времена, где были некачественные титовичи. Поэтому вот, мы анализировали перечень вещей, которые могут изменить, скажем, качество тех же дорог по результатам по тех же расследований. То есть, используя в виде нарушения, надо искать и механизм, как это устранить, предлагая его устранение. То есть, вот, одна из ведущих организаций антикоррупционных расследований, которую возглавляет Виталий Шабулин, они, значит, имея большой бюджет, большие возможности, выбор лучших из лучших общественных активистов, юристов, СММщиков, они проладировали 19 законов Верховной Ради. То есть, это возможность общественного сектора, имеющего, конечно, там, потенциал и первоначальный опыт, что-то изменить. Что касается дорог, то вот тема конкретного, то, что мы выявили на примере Польши, где аналогичные ситуации были коррупции в свое это запрет субподрядов, чтобы не могли появляться липовые созданные организации, которые не участвуют в конкурсе, не выигрывают, не имеют достаточной базы, а им продается как бы, рынок услуг. Контроль качества работ международными экспертными организациями. Они, это не значит, что обязательно надо привозить из-за рубежа. У нас есть уже действующие в Украине экспертные организации. Недопустимые конкурсы организаций с претензиями ранее по качеству а, системными, естественно. Устранение выявленных некачественных работ в период гарантийного срока. Это будет прописано в тендерных условиях, в договорах но фактически э, за счет э, ну, коррупции это не реализуется, то есть за свой счет не исправляются эти нарушения, либо исправляются там ямочные И не допустим тех, кто предпринимает деятельность, кто э, допустили умышленные нарушения уже в конкурсной предстои. Они просто не должны допускаться на конкурс. Э, вот такие организации со шлейфом были вот выявлены. Одна из организаций, это была эксклюзивом нашего расследования, где э, поменялся юридический адрес, э, поменялось название организации, руководитель учредители. Ну код ГПО остался тоже. И было выявлено, что это та же самая организация с судебными тяжбами, уголовными делами, которые длятся до сих пор, она просто поменяла регистрацию, поменяла паспорта на технику. То есть они еще способы остаться в этом рынке, а мы получим в итоге некачественные данные. Пару комментариев на камеру сегодня была проведена презентация на пресс-конференции по теме проектов антикоррупционных, связанных с расследованиями по державным закупивлям, проводимых в Одесском регионе. Мы представили как общественная организация антикоррупционный офис два расследования, которые проводились за этот период из восьми проведенных нашей общественной организации. Поэтому мы как бы подвели итоги и рассказали о том, что делалось, делается, и сообщили о том, что эти расследования не, не заканчиваются на публикации материала. Дальше идет работа с государственными э, надзорными органами и принятие мер э, для того, чтобы э, подобные нарушения дальше не повторялись. Угу. Э, в нашем случае было два расследования. Это тема э, дорог Одесской области, э, тендеров с нарушениями, проводимых службой автомобильных дорог Украины и тема покупки песка для посыпки одесских дорог в зимний период, КП городские дороги. Так сказать, золотой песок для одесских дорог. Вот, вот эти темы, которые мы сегодня озвучивали. Все, спасибо.